Николай Константинович Рерих. Картины, посвященные природе Севера. Были созданы в Карелии, куда Рерих переезжает в декабре 1916 года в связи с ухудшением здоровья. Вместе с семьей он поселяется в Сартовале, расположенной на берегу Ладожского озера, недалеко от границы с Россией. Нежная и тихая атмосфера здешней природы окажет свое благотворное воздействие, и здесь будут написаны многие его пейзажи. Однако изображение ласковой природы Карелии не должно создавать у нас ощущение идиллического отношения художника к природе. Мы не должны упускать из виду его тревогу, давние мысли о холодном и жестоком отношении людей к природе и его будущее предупреждение о грозящем опустынивании земель. Он будет задаваться вопросом, почему появляются пустыни, не от зияющей ли пустоты человеческого сердца и духа. Так какими же словами можно убедить людей беречь природу, понять, что скученность людей в городах сделала их жизнь в них отравленно нездоровой? Технократия городов стала троянским конем. Дав комфорт, удобство и возможность заработка, лишила людей внутреннего покоя и равновесия, здоровья и чистой радости. Однако, замечает Рерих, приходит время, когда вместо вавилонских башен человечество вновь начинает мечтать о возвращении в природу, о свободном труде и творчестве на ее пространствах, о радости и красоте, излучаемых природой. Часто для восстановления телесного и нравственного равновесия человек уезжает пожить на природе. Но польза от его присутствия на природе будет очень мала. Если же, утверждает Рерих, ему удастся слиться с природой духовно, впитать духовно красоты ее, только тогда природа даст просителю силы и здоровую, спокойную энергию. Долгое уединение среди природы излечивает от многих душевных недугов и ран. И человек вдруг начинает осознавать всю нелепость выдуманных им печалей, беспокойств, обид, недовольства. Любовное общение человека с природой очищает его душу и становится источником его духовного оздоровления. Все в тающей дымке, холмы, перелески, здесь краски не яркие и звуки не резкие, здесь медленные реки, туманные озера, и все ускользает от беглого взора. Здесь мало увидеть, здесь нужно всмотреться, чтоб ясной любовью наполнилось сердце. Здесь мало услышать, здесь слушаться нужно, чтоб в душу созвучья нахлынули дружно, чтоб вдруг отразили прозрачные воды всю прелесть застенчивой русской природы.